Хочу показать небольшую доработку по печи. У печи сделан небольшой каменный теплоаккумулятор. Он состоит из верхней части и нижней части. Нижняя часть сделана совсем подставки сделаны из шамотного кирпича. Потом идет талькохлорид, 10 кирпичей, порядка 60 килограмм. И дальше идет шамотный кирпич, порядка 40 килограмм, 10 кирпичей. Но температуры талькохлорида, который к стенке прилегает, где-то от 140, порядка 140 градусов. Дальше температура уменьшается. То есть первоначально можно где-то температура там 120, а конечная там до 30. Теплоаккумулирующие способности, порядка 2 киловатт, наверное. По времени печь затопить начал где-то 7:30. Вот она сейчас протопилась, угли и все. Сейчас 10 часов, 12 минут. Посмотрим, через сколько будем опять топить печь. На улице температура минус 14 градусов. Температура в доме порядка 23 градусов. Так, по температурам. Так, вот кирпич, который к стенке соприкасается. Так, это который дальний от стенки температура. Так, два нижних. Это вот такая сейчас температура. Так, верхний шамотный. Такая. Здесь так. Здесь так и здесь так. Так, на верхних этих небольшая температура. Так, с другой стороны. Так, это вот первый кирпич. Это дальний. Верхний первый шамотный. Такая температура. Второй такая. Дальше так. Здесь 52. Тут меньше, соответственно. Так, температура на печи 85. Печь остыла. Вот угольки тут немножко. Температура на дымовой трубе порядка 50-40 градусов. После протопки печи. Шибер закрыт. Вот прошло где-то 4 часа от начала топки печи. Сейчас покажу некоторые параметры. Так, вот температура в помещении 21-22 градуса. Так, температура на печи, вот вентилятор еще работает, 47 градусов. Это. Так, на кирпичах, вот верхних 69, так, нижних почти 50. Вот тут такая температура, верхний 54, 48, 40, верхней части где-то 45. Так, здесь порядка 76, 58. Так, вот такие параметры. Где-то минус 13 градусов. Так, топки углей. Уже угли не горят. Температура
80 градусов. Это такая же, как задних кирпичей температура, которая расположена сзади от печи. Вот с момента начала топки прошло 5,5 часов. То есть пол-8 я топил печь. Где-то полдесятого, 10 уже она протоплена была. И вот сейчас час дня. Вот температура 19,5. Температура печи 32. Так, сверху на теплоаккумулятор 38, даже 40. Так, нижние кирпичи вот 46, стенка 52, этот 48. Так, с другой стороны. Тоже 57, 54. Тут 38. А пора топить печь. Получается, через 5,5 часов на улице где-то минус 13 градусов. Да, еще в топке хотел показать, какая температура. 50 градусов. Это от камней идет температура, которая касается с задней стенкой. Получается, что где-то через 6 часов необходимо следующую протопку делать. Где-то на улице минус там 13 градусов. В этот раз я топил, ну вот, елка, дрова. Тут сосед на участке 15 елок спиливал, и вот у меня есть техника, так я их привез и на дрова. Это было прошлый год. Ну, влажность где-то 20-15%. Вот так. Вот такие, да, 3 полежка. 2 внизу и 1 наискось. Для протопки использую печи. Вот где-то так поджигаю между верхними и нижними полежками. Сейчас растопится, и прикрою дверцу, нижняя поддувала, ну, и чуть-чуть верхний воздух.